Привет, YouTube! Сегодня получил две очередные посылки. Одна маленькая и вторая большая. В одном Mobile Phone Charger, то есть зарядка, а во втором маленький, очень удобный, хитрый переключатель. Давайте начнем с большой посылки. Зарядка очень хорошей фирмы, очень качественная должна быть. Joyetech. Вот такая коробочка. Сайт фирмы, производителя. И вот, собственно, сама зарядка. Компактнее, чем я ожидал. На ладони совсем небольшая. В таком мягком пакетике. В белый цвет. Характеристики данной зарядки. Модель C20A41. Выходной ток 5 вольт, 10 ампер. Сделано в Китае. Шнур такой достаточно стандартный. И здесь 6 USB портов. То есть суммарная мощность на 6 портов 50 или 60 ватт. То есть достаточно мощная зарядка. То есть можно заряжать там пару планшетников, несколько смартфонов, и без проблем будет все заряжаться хорошим током. То есть суммарно 10 ампер. То есть вы понимаете, если раскидать 10 ампер по 6 слотам USB, то 2 слота по 2 ампера, например, то останется еще 6 ампер на другие 4 слота. То есть очень удобно такой зарядкой пользоваться. Так, что в комплекте? Внутри, помимо мануала, да, 50 ватт, 6 портов. На английском языке мануал. Это очень хорошо. На китайском также присутствует. Ну, наиболее интересен вот на английском языке. Подробные характеристики. 158 грамм, 6 портов, размеры 88 миллиметров на 29 на 71,5. 5 вольт, 10 ампер максимально на выходе мы имеем. Такая бумажка. Так, и здесь тоже от производителя бумажка, которая рекомендует делиться информацией о данном производителе в социальных сетях. Но это мы, конечно, отложим. Так, помимо этого, здесь я вижу, продавец не ошибся и положил качественный провод, вот, который, собственно, такой достаточно стандартный, и европейская розетка для России. Он уточнил, что
точно ли я уверен, что мне нужна именно европейская розетка, поскольку посылка данная шла в Таиланд. Но я сказал, что я буду использовать ее в России. В Таиланде я временно нахожусь, собственно, и он не ошибся, выслал то, что нужно. Думаю, что данное видео будет из двух частей. Первая вот распаковка здесь. И второе видео я запишу уже дома, в квартире, где я смогу сделать небольшой тест данного зарядного устройства. У меня есть две нагрузки по 2 ампера. Переключается 2 и 1 ампер нагрузки. Также смартфон, телефон можно будет подключить. И USB тестером посмотреть на одном из портов, какая сила тока и как ведет себя напряжение. Вот, материал очень качественный, то есть soft touch пластик. Единственное, я беспокоюсь, возможно, он будет марки несколько. Вот, именно вот эта часть soft touch. Вот это, где надпись Choetech, она из другого пластика. Тоже такой приятный пластик, но не софт покрытие. Soft touch вот только вот в этой части. Вот эта часть сама. Здесь, здесь, здесь. Никаких подсветок тут, я так понял, не предусмотрено. Но здесь я не могу проверить никаким образом, поскольку возле бассейна нет розетки. Вот. Ну, вроде бы так, светодиод здесь не предусмотрен никакой на лицевой панели. И сбоку тоже. Вот. Ну, поэтому первая часть видео, думаю... первая часть видео не завершена, пока я не сделал распаковку второй посылки. Значит, вторая маленькая посылка. Давайте ее также вскроем. Внутри еще один пакетик. Да, то, что я и заказывал. Немножечко не такой, как на фото, переключатель. То есть смысл переключателя здесь вкл-выкл. Здесь же вот этот стандартный разъем питания. Его можно вставить как раз вот сюда и подключить сюда сам провод. Вот этот. И отключать не провод, а просто легким движением пальца переключается в положение выкл. И, соответственно, ток перестает подаваться по проводу на зарядное устройство. То есть здесь, собственно, будет разрыв. То есть, чтобы не дергать постоянно, не включать, выключать сам кабель в розетке. Вот, и не держать зарядку постоянно подключенной к питанию сети. Вот для этого нужен такой переключатель. Единственное, внешне я заказывал несколько другой. Он тоже черный с красным, с таким переключателем, но выглядел тот немножечко иначе. Вот. Ну, собственно, это тоже будет работать, я уверен. Поэтому ничего страшного, что внешне он несколько другой. Вот. Что ж, вторая часть видео будет следом за этой. Для вас это произойдет через несколько секунд. Вот. Я же сделаю это видео либо сегодня вечером, либо завтра. Если понравилось видео, пожалуйста, поставьте лайк внизу под видео, вот здесь. И если собираетесь смотреть
новые распаковки и тесты других гаджетов, других посылок из Китая, то подписывайтесь вот здесь вверху видео на мой канал. А вам большое спасибо за внимание, за просмотр этого видео. Всем пока!